Я приветствую всех на своем канале. Сегодня решила нажарить пирожков. Друзья, пирожки получились просто изумительные. И получаются они всегда. В любом случае у вас они получатся. Я вам расскажу пару секретов. Смотрите, какие красивые. Вот такие красавцы. Вот такие пирожочки. Сейчас вот любой из них разломаю. Вот, смотрите, с яблочком. Видите, какое тесто? Оно не забитое, пушистое. И они на соде, они без дрожжей, и они будут вкусные и завтра. Вот что самое главное, когда на кефире делаешь без дрожжей, то вот сегодня покушали, а завтра они уже такие не очень. Эти будут вкусные и завтра. Ну, я думаю, до завтра они не останутся. Еще хочу немножко рассказать об истории этих пирожков. Кто немножко там за мной следит, вкратце я рассказывала, что буквально недавно я приехала в Испанию, ну, где-то полтора месяца даже назад. Я с Украины приехала в Испанию. И, конечно, кухня здесь отличается, и продукты здесь отличаются. И пока перестроишься, пока все это очень тяжело. У меня на канале много рецептов, которые я готовила еще в Украине, но уже и появляются рецепты, которые я готовлю в Испании. Но тут мне захотелось пирожков. Вот захотелось пирожков и все. Дома так. Крахмала нету, соды нету. В общем, но я вышла из ситуации. Пирожки все равно получились идеальные. Я вам рецепт под видео напишу, какой должен быть рецепт в идеале. Вот. И расскажу, как я делала эти пирожки в Испании, чем обходилась. И получилось тесто тоже просто идеальное. Вот покажу, как раз я в видео там не показывала. Вот этим я заменила соду и разрыхлитель. Но это, по-моему, и есть разрыхлитель. Вот такое вот я нашла. Не знаю. Ну, наверное, это и есть разрыхлитель, я так думаю. Но справилась. Написано ферментация теста. Но справился этот разрыхлитель идеально. Вот такой еще нашла тоже. Вот. Добавила на всякий случай еще и пол чайной ложечки такого, потому что не знала, как этот справится. В общем, пирожки вы сами видели. Получились просто, посмотрите. Сказка. Просто сказка. А, и за начинку скажу немножко, пару слов. Я там в видео буду говорить в самом рецепте. Конечно, яблоки лучше кусочками порезать, немножко с сахарочком обжарить и добавить пару ложек крахмала. Тогда начинка течь не будет, будут идеальные вообще пирожки. Но крахмала у меня не было. Пошла в магазин, не нашла его, не стала заморачиваться. Вот утром встала, и мне захотелось с утра пирожков. Все. Вспомнила, как делала бабушка. Она никогда крахмал не добавляла. Она просто терла на терку яблоки. И посмотрите, главное их хорошо защипить. Вот, они не повытекали, начинка ни в каких не вытекла. Все, пожарились все идеально. Пирожочки просто прелесть. Вот, все они закрытые, ничего нигде не вытекло. Так что, друзья, переходим к самому рецепту, к самому приготовлению. Всем приятного аппетита! Готовьте вместе со мной. Я не говорю, что мои рецепты самые правильные, что готовьте. Я просто делюсь своими рецептами, как делаю я. Может, кому-то понравится, и вы также сделаете, и у вас получится. Я, кстати, очень много лет у меня не получались эти пирожки. У меня мамочка, царство небесное, пекла их идеально. У меня всегда были резиновые. Вот что бы я им ни делала, они у меня были резиновые. Но то ли это с возрастом приходит, то ли начинаешь уже понимать основные секреты, которые я расскажу в видео, чтобы пирожки не получались резиновые. В общем, я делюсь тем, как делаю я, тем способом, которым делаю я. Если вы делаете лучше, пожалуйста, пишите комментарии, пишите свои рецепты, я буду очень рада. Не забывайте ставить лайки, подписываться на канал. До скорых встреч. Переходим к рецепту. Значит, на количество примерно 16 штук пирожков, таких средних.
Нам понадобится кефира 250 миллилитров. Вот что интересно, я пошла в магазин в Испании и нашла только один вид кефира. Он очень вкусный. Вообще продукты в Испании мне понравились, очень вкусные, молочка очень вкусная. Но только один вид. Может, я, конечно, еще не все магазины посетила. Но вот так вот. Сюда добавляем одно яйцо. Очень важно, чтобы кефир был не с холодильника. Нужно его достать предварительно, чтобы он был комнатной температуры. Яйцо тоже должно быть комнатной температуры. Сюда я добавляю столовую ложку сахара и чайную ложку соли. Все хорошенько размешиваем. И вот тот самый секретный ингредиент. Значит, по рецепту мы добавляем столовую ложку сметаны и столовую ложку майонеза. Благодаря майонезу, я не знаю, как это работает, но благодаря майонезу пирожки на кефире и на соде остаются пышными и на следующий день. Сметаны у меня не было, поэтому я добавила 2 столовые ложки майонеза. Вы можете делать точно так же. Сейчас вы добавляете пол чайной ложки соды. Кто не любит соду или у кого ее нет, как у меня, добавляете 2 чайные ложки разрыхлителя. Кто делает на соде, добавляете пол чайной ложки соды и чайную ложку разрыхлителя. Да, вот именно здесь идет и сода, и разрыхлитель. У них все-таки немножко разные свойства у соды и у разрыхлителя. Поэтому вдвоем их соединяют, точно так же, как соединяют дрожжи и разрыхлитель. Сейчас начинаем вводить муку. Муку вводим постепенно. Муки нам понадобится 450 грамм. Я, конечно же, ложу на глаз, так как я уже знаю, какое должно быть по консистенции тесто. Вы отмерите 450 грамм и добавляете постепенно. Половинку сразу и половинку, даже меньше, чем половинку. Вот какой-то грамм 50 оставьте, пусть лучше она останется. И начинаете замешивать. Тесто должно быть такое, вот сейчас от того, как вы замесите, какой по плотности вы замесите тесто, будут зависеть ваши пирожки. Поднимутся они, будут пушистыми или нет. Или вы их забьете, и они будут резиновые. И потом никакая сода, никакой разрыхлитель не поможет. Вот тесто должно липнуть к рукам. Оно должно липнуть к рукам. Сейчас я добавляю 2 столовые ложки подсолнечного масла, для того, чтобы немножко его собрать вот так вот в один колобочек и продолжить дальше замешивать его. Сейчас переваливаем тесто на стол, немножко припыляем стол мукой и продолжаем немного вымешивать. Вымешивать на самом деле его нужно недолго, но помешать надо, чтобы все хорошо соединилось, чтобы раскрылась клейковина, которая находится у нас в муке, и тесто приобрело все свои свойства. Муки надо немного, потихонечку, потихонечку начинаем вымешивать. Вы должны вот видеть при сильном нажатии, когда чуть-чуть больше вы нажимаете на тесто, тесто начинает опять липнуть к рукам. Вот это именно такое оно должно быть. Не пытайтесь сильно его забивать мукой. Оно должно быть мягенькое-мягенькое, прям воздушное-воздушное. Вот сейчас я лишнюю муку убираю, она мне уже не нужна. И вот когда начинаешь его вымешивать, чуть-чуть начинаешь, вот раз, и прилипают пальцы. Вот так оно и должно быть. Вот это идеальное тесто. Все, немножко мы его так вот вымешали и отставляем в сторонку, пока займемся начинкой. У меня сегодня яблочки. Эти пирожки очень вкусно делать с абрикосами, с клубникой, вообще с любыми ягодами. Такое же тесто, кстати, точно такое же тесто я делаю
и для пирожков яйца с луком, картошка, капуста. В общем, начинки любые. Оно в меру сладкое, в меру соленое, то есть подходит под любую начинку. Яблочки я тру на терке. Мне нравится такая начинка. Я же говорю, можно порезать яблочки кубиком, кусочками маленькими, поджарить с сахарком, добавить чуть-чуть крахмала, и будет тоже вкусная начинка. Можно еще корицу туда добавить, будет обалденно. Но сегодня я обхожусь без корицы, без крахмала. У меня только яблоки и сахар. Яблоки кожуру почистили, на терочку потерли, и хорошо отжимать надо их. Вот они сейчас чуть-чуть пустили сок, мы их отжали. Потом они по чуть-чуть постоят. Я первую партию сделаю, они постоят. Опять сок яблоки пустят. Опять чуть-чуть отжать их, чтобы они не текли сильно. Тоже сильно не пережимайте их. Не передавливайте. Ну и отжимать надо, чтобы лишний сок все-таки уходил. Раскатываем тесто, уже его не чуть-чуть буквально придала ему форму такой колотушечки, и будем порционно резать. Из этого количества теста у меня получилось 16 пирожков. Вот так каждый кусочек муку пальчиками раз-раз, и пирожок готов. Смотрите, можно делать меньше, можно делать больше. Тут уже чисто ваше желание, как лучше делать, какого размера, как любят ваши родные. И насколько у вас много свободного времени. Тут тоже важно, сильно их, вот я чуть-чуть беру скалку и буквально чуть-чуть их раз и раз с двух сторон. Здесь главное сильно тоже их не раскатать, чтобы они не были очень тонкими. От этого тоже будет зависеть пышность пирожка. Вот где-то примерно вот такого размера, я не знаю, ну как, ну примерно чуть меньше сантиметра. Вот такое оно должно быть по толщине. Вы сейчас начнете его защипывать, и оно еще немножко потянется. Так, ложим начинку. Смотрите, чтобы начинка не была, с нее не тек сок. Если она немножко сочная, лучше ее чуть-чуть отжать. Сок с нее. Добавляем сахар. Сахар добавляйте в зависимости от того, какие у вас яблоки. Если яблоки очень сладкие, сахар можно не добавлять. Если с кислинкой, добавляйте сахар там чуть-чуть на кончике чайной ложечки. Важно, чтобы начинка не попадала на края. Вот если сок или начинки попадут на края, потом очень тяжело будет их собрать до кучи. Обязательно шов проходите несколько раз, чтобы он не разошелся при жарке. Формируйте форму, какая вам нравится. Можете делать их кругленькие, можете делать их овальные. Тут уже тоже по вашему желанию. И еще такой совет. Вот сейчас вы первую партию сделали, и желательно пойти ее пожарить. И потом приступать к следующей партии, потому что долго лежать они не будут. Сейчас яблоко с сахаром войдет в реакцию и начнет выпускать сок. Поэтому лучше сделали, сколько там в сковородку влазит, 4, 5, 6 штучек. Обжарили, потом пришли, сделали вторую партию. Это вот такой вот совет вам. Это именно если вы вот будете делать, как я, тертые яблоки с сахаром. Если не будете добавлять крахмал, не будете их обжаривать. Друзья, если вам нравятся мои видеорецепты, обязательно заходите ко мне на канал. Там есть много разных рецептов, интересных. Может, что-то подберете для себя. Ставьте пальчик вверх, ставьте лайки, пишите свои комментарии. Я с удовольствием их все читаю. У меня первая партия готова. Можно идти жарить. Вот все пожарила, сейчас буду делать вторую партию. Немножко яблочки уже наконец-то потемнели. Я думала, они вообще не потемнеют, но потемнели, слава богу. Значит, еще не все потеряно.
Обычно яблоки темнеют за секунду, а эти стояли минут 5 не темнели. Слила с них еще лишний сок. И делаю следующую партию. Ложите начинки побольше. Все-таки пирожки очень вкусные, когда начинки в них побольше. Если вы хотите, чтобы они были еще пышнее, вы можете еще их толще раскатать в само тесто. Они успеют прожариться. Но тоньше я как бы не советую, потому что все-таки это пирожки с яблоками. Это когда если делать с картошкой или с капустой, тогда еще можно. А с яблоками, с абрикосами, с клубникой, все-таки тесто лучше делать потолще за счет того, что там будет сок. И сок куда-то должен впитываться. Приступаем к жарке. Я беру сковородочку небольшую, так как масло я наливаю столько, чтобы оно покрыло пол пирожка, чтобы не было вот этих белых полосок по пирожку. Ну, я так люблю делать. Масло очень должно быть разогретое. Проверьте, что оно уже разогрелось. И туда пирожки. Пирожки ложим швом к низу. Обязательно, чтобы он не раскрылся. И обжариваем. Жарятся они очень быстро, далеко не отходите. Я немножко так вот еще сверху их поливаю масличком. И аккуратненько переворачиваем. Обжариваем с двух сторон. То, что много масла, вы не бойтесь. Это пирожки на кефире, они не вбирают в себя масло вообще. Сейчас вы их положите на полотенечко бумажное, после того, как они обжарились. И все лишнее масло уйдет. Пирожки не будут жирными. Это я вам гарантирую 100%. Пирожки будут очень вкусные. Вот такие красавчики получаются. Друзья, я желаю всем приятного аппетита. Готовьте, готовьте с любовью, готовьте с удовольствием. Радуйте своих родных и близких. Всем мира, добра, любви, здоровья, самое главное. И до скорых встреч.